Всем привет з я на Киевском рынке, шла, я себе шла, нашла ось какие тут полуфабрикаты Доброму. Это такие вкусные пельмени. Доброго раночку вам! Доброго раночка. Так, а ваши Кищайте. яйца туда, яйца, смотрите, по 30 гривен яйца у них даже есть. Вот тут, тут я знаю, что такие пельмешки есть, да? Пельмешки? Пельмешки ручная липка. я их нашла, эти пельмени. Так, так, а что у вас тут такого смачного есть? так? есть, да? Че такие? Так, це, да, це і є ще дитячі. Дитячі? Дитячі, да. Ой, а це, в такой... ці пельмешки? 220 я не бачу. Вот все у нас стенки. Да? Пожалуйста. 220 гривен. Все, все цены все прекрасно. Сладкое и соленое, мясное. Не, мясное, любим, конечно. Так, свинина-телятина. Великолепные. Просто бомба. внучка сказала, сильно много мяса. Три мяса на любителя. Тоже свинина, курица, телятина. Вкусно. Свинина чистая. Свинина, курица. У вас, в общем, ассортимент в хороший. Да, да, да. Знаете, что еще интересно? У нас еще есть пельмени с судаком. Я не видела. Кто-то Вы отпускаете, кто там. Я подивлюсь. 240 гривен. Хотя свинина телятина у вас. 200 гривен. Шикарная цена. Девочки, на да, то, то девочки, мясо девочки, и на ту лепку, что дома потратить. Блинчики. Да, блинчики у нас огромнейший ассортимент. Сладкие, соленые, со шпинатом, с курицей, курица свинина. Ой, Мак вишня. У нас тут вообще ассортимент. Да, с даже есть. Так, теперь сырная палочка. Нагинцы. Шницеля. И чебуреки, Га... да. А чебуреки капуста есть, картошка Но есть, мясо. Всего так богато. А, да. а вы будете дома лепить, пришли домой сковородку, нажарили все Да, это для таких ленивых, как я. Пришел, купил, та и э -э... думал дома поварил. Да? Так было с работы, пришел, блин, на немае времени, когда Очень их Очень вкусная котлета с толстолоба, рыбная котлетка. Рыбные котлетки да. И, котлета по -киевски. по киевски в ресторане даже такое не сделаешь. Пришел домой, а кинул. А по киевски? котлета по киевски. Где вы находитесь? Да. Где местный корпус, да? Но, местный, местный, корпус. Корпус. Вот, местный корпус. Местный корпус, и тут находится... Да. Кто еще не пробовал, приходьте, попробуйте. А -а -а.